Дорогие друзья, сегодня хочу рассказать вам немножечко о таком замечательном бальзамчике, который я закончила уже. Вот видите, он уже пустой флакончик. Мне понравился очень, и я бы хотела поделиться с вами. Дело в том, что вот этот бальзам, он очень хорошо обладает таким противокашлевым эффектом. И, в принципе, я его держу всегда на кухне, и когда сажусь пить чай, не специально там лечиться, но когда сажусь пить чай, мне нравится, что этот бальзам придает такую пикантность, пикантный аромат травянистый. И у меня долго не прекращающийся кашель, если, например, я простыла. Поэтому вот этот бальзам прямо-таки, ну, без особых усилий помог мне справиться с заболеванием. Что входит в него? Ну, сейчас этот бальзам выпущен немножечко в другом варианте, в белом флакончике, но там точно так же, как и здесь, в составе идет экстракт травы чабреца, корней солодки, корней алтея. Вот, ну, по поводу чабреца, или его еще называют тимьяном, могу сказать, что это растение еще издавна использовалось именно противокашлевым, отхаркивающим эффектом обладающее. Плюс чабрец имеет такой вот очень ярко выраженный аромат, и его добавляют в пищу, как пряность используют. Вот. И здесь также входит корень солодки. Вот корень солодки дает такой сладковатый привкус, и он именно тоже очень хорошо помогает при кашле. Он мокроту связывает и выводит из легких. Поэтому в составе травы, которые, в принципе, произрастают у нас. Плюс еще эхиноцея. Эхиноцея идет как общеукрепляющее растение, которое обладает великолепнейшим и ранозаживляющим, патагонным и антибактериальным действием. Вот. Поэтому очень рекомендую вам, возьмите себе вот такой вот бальзамчик, вот такой вот бальзам для того, чтобы вы могли классно дышать, свободно и легко. С вами была Валентина Аломская. Если вам интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Международный проект Faberlic Online.